Всем привет! Безусловно, главное событие прошедшего воскресенья – это задержание Алексея Навального. Да, вчера Алексей Навальный впервые вернулся в Россию после своего отравления, и его возвращение превратилось в настоящее шоу. Девушек прям волокут! Россия станет свободной! Фашисты! Здесь надо понимать, что за несколько дней до того, как он отправился на родину, ФСИН подала его в розыск и потребовала заменить условный срок Навального на реальный. Это была такая угроза, что если Навальный вернется, его сразу арестуют. Он понимал, что при возвращении в Россию, при прохождении паспортного контроля он будет задержан, потому что колесики этой бюрократической машины так крутятся. ФСИН подала его в розыск и заменила ему условный срок на реальный. Почему это произошло? Потому что по правилам испытательного срока Навальный должен был регулярно отмечаться в полиции, а у него был испытательный срок по делу Ифраше. Но понятно, что делать это, когда ты находишься в коме или когда ты находишься на лечении в Германии, нельзя. Такая история, да, что если мы имели какой-то честный суд, то, конечно, он бы никогда не принял доводы ФСИН по поводу того, что Навальный нарушил какие-то правила, потому что все прекрасно знали, где находится Навальный, все прекрасно понимали обстоятельства, по которому он не может отмечаться в полицию, но тем не менее ФСИН, несмотря на это, решила заменить ему условный срок на реальный. Это была просто причина, чтобы стопроцентно задержать Навального, когда он вернется в Россию, что мы и увидели вчера. На каком основании? Алексей! Ожидая прилета Навального, журналисты стали покупать билеты на тот же рейс, которым из Берлина летел Навальный. Я чувствую себя прекрасно. Мой лучший момент за последние 5 месяцев. В соцсетях собирались группы сторонников политика для того, чтобы встретить его в аэропорту. Он должен был прилететь в воскресенье вечером в аэропорт Внуково. Российские власти тоже стали готовиться в своем стиле. Аэропорт Внуково — это просто шарага. Вот я и раньше Внуково недолюбливал, да, но теперь это просто полнейший и зашквар. При том, что, казалось бы, вы можете просто промолчать, вы можете ничего не говорить, за умных бы сошли, да, все бы поняли, что понятно, что ожидать какого-то геройства от администрации аэропорта Внуково ни у кого и в мыслях не было. Можно было просто промолчать деликатно. Но нет. Аэропорт Внуково бросился на амбразуру, начал своим телом закрывать такие пиар-дыры. Да, во-первых, руководство заявило, что из-за коронавируса они запрещают там работать журналистам, запрещают все съемки и так далее. Ха-ха-ха. Потом вышел какой-то просто, извините меня, конченый долбоеб, который работает СММщиком во Внуково и ведет им Твиттер. Он решил сравнить прилет Навального с началом Великой Отечественной войны. Он написал, что они в 1941 году приняли уже самолеты из Германии успешно и примут их еще раз. Это то, что касается Внуково. Что касается полиции, полиция с обеда начала подгонять туда автозаки, туда приехала куча полиции, то есть все готовились во Внуково встречать Навального. Задержания сторонников Алексея Навального начались еще днем, причем арестовывали людей даже в Петербурге. Вот, вы мне расскажите, пожалуйста, что написано в КУСПе? То, что, возможно, готовитесь к массовым беспорядкам в городе. То есть как это все работает? У них есть база данных журналистов и политических активистов, таких неугодных, которых хорошо бы не допускать на какие-то события. Что они делают? Когда неугодный журналист или политический активист покупает билет, он попадает в единую базу, все это мониторится, и приходит полиция и просто снимает его под каким-нибудь предлогом, задерживает, чтобы он не попал на самолет, на поезд, на автобус. Поэтому ребята, которые собирались ехать, сторонники Навального из Петербурга, их просто отлавливали на вокзалах,
задержал их в аэропорте в Пулково, просто чтобы они не сели на рейс и не смогли попасть в Москву. Это такая была отдельная история. Во Внуково задержания начались задолго до прилета Навального. Во-первых, не пускали в аэропорт. Они внезапно изменили правила во Внуково и начали пускать внутрь только тех, у кого есть билет. Интересный момент, многие просто начали покупать себе билеты, чтобы просто войти в аэропорт. В некоторых странах есть такая практика, да, что в здание аэропорта не пускают без билета, например, там в Стамбуле, в Турции, да. Но в России вы всегда могли спокойно пройти в аэропорт. Сегодня ради Навального специально изменили правила и перестали пускать во Внуково тех, у кого нет билета. Но люди все равно как-то проходили, покупали себе билеты, находили какие-то лазейки, все равно проходили в здание аэропорта, и собралось довольно такое большое количество и журналистов, приехало много журналистов и много сторонников Алексея Навального, в том числе там приехала Люба Соболь и другие близкие соратники Алексея Навального. Ну и, собственно, самолет с Навальным еще не взлетел из Берлина, а в Москве уже начались задержания. Ну, первым делом задержали Любовь Соболь, которая ждала Навального. Ну, я считаю, что нас задержали специально, чтобы устрашить остальных людей. На нас показал оккупный, подошел, и сотрудники полиции в форме начали нас видеть. Потом начались задержания там особо активных сторонников. Потом полиция и ОМОН начали выдавливать людей, которые собрались во Внуково внутри из терминала, начали выдавливать их на улицу. Прямо на улице начались довольно жестокие задержания. Почему я говорю, что это все это дело клоунада, да? Особо доставляют фанаты Ольги Бузовой. Тянется ко мне. И здесь любой нормальный человек спросит: при чем здесь Ольга Бузова? Как вообще Ольга Бузова оказалась замешана в этой истории? Дело в том, что Оля Бузова была в Петербурге, и она по какой-то волшебной счастливой случайности тоже решила прилететь во Внуково. Ольга Бузова решила тоже прилететь во Внуково примерно в то же самое время, что прилетает Алексей Навальный. И какие-то не очень умные люди по зову своей алчной душонки, они решили прийти и изобразить из себя фанатов Ольги Бузовой. Пришли с плакатами, явно нарисованными одной рукой. Вот посмотрите на эти плакаты. Пришли и начали разучивать песни Ольги Бузовой, якобы изображая ее фанатов. Я больше сильный и счастливый, одна не боюсь быть. Ну вот видно по тому, как они поют, видно, что песни они эти видят первый раз на смартфонах и быстренько учатся, чтобы, видимо, к ее прилету эти песни как-то разучить. Я не знаю, кому пришла в голову вот эта вот идея, да, чтобы рядом с соратниками, сторонниками Алексея Навального, которые пришли его встречать, стояли фанаты Ольги Бузовой, и они должны были как-то на себя, видимо, перетягивать эту вот информационную повестку, должны были попасть во все новости, то есть кто-то это придумал. Журналисты поговорили с этими ребятами, которые, не очень умными ребятами, которые пришли, они рассказали, что им дали билет на Аэроэкспресс, заплатили им по 500 рублей, чтобы они поставили с этими плакатиками и изобразили, что они встречают Ольгу Бузову. Я знаю, у меня очень много смотрит молодежи, если вдруг вам когда-нибудь предлагать участие в подобных акциях, пожалуйста, помните, что честь нужно беречь с молоду, да, вот не нужно заниматься никакими зашкварами, не нужно продавать будущее России за 500 рублей, потому что 500 рублей погоды вам не сделают, а вот эта вот грязная, гнусная история, от которой вы никогда в жизни не отмоетесь, вы всегда будете ее помнить, вы всегда будете знать, что вы совершили какую-то лютейшую хуйню. Друзья, пожалуйста, не поддавайтесь на такие штуки, не унижайте себя, не портите себе репутацию, не участвуйте в подобных акциях. Ну а потом началась главная клоунада. Самолет с Навальным внезапно не сел в аэропорту. То есть, когда он уже подлетал к Внуково, он изменил свой курс, и все сначала подумали, что он идет на Калугу, и началось какое-то вот это вот петляние. А здесь надо понимать, что за самолетом следило рекордное количество зрителей, там, по-моему, 200 тысяч человек одновременно следили за этим рейсом на флайт-радаре. Насколько я понимаю, это был вообще рекорд, ни за одним рейсом никогда столько не следили, столько внимания никогда не было. Собственно, уже приготовившись снижаться, самолет
самолет внезапно заложил вот этот такой вот крюк, и на табло время посадки все откладывали и откладывали. Потом стало известно, что Внуково закрыли для самолетов. Задержка предположительно составит 30 минут. Топлива у нас более чем достаточно. Если вдруг что-то пойдет не так, то мы спокойно отправимся в аэропорт Шереметьево, в котором великолепная погода, ну а дальше уже будем разбираться, что, как, куда, зачем. Здесь надо понимать, что Внуково закрыли, конечно, только ради одного самолета, на котором летит Алексей Навальный. Поскольку закрытие было временным, стало непонятно, куда все-таки приземлят Навального и остальных пассажиров рейса из Берлина. То ли Внуково, то ли Шереметьево. Потом еще внезапно возник вариант, что, возможно, самолет с Навальным посадят на военный аэропорт Чкаловское. В итоге с опозданием примерно в час самолет приземлился в Шереметьево. Наша безопасность является для нас безусловным приоритетом, поэтому мы следуем на запасной аэродром Шереметьево. Ну, интересно, сам, собственно, полет, как он летел, потому что это, наверное, был такой самый звездный рейс. Во-первых, многие пассажиры вот этого рейса, они оказались там только из-за Навального. Журналисты специально покупали билеты, там раскупили все там буквально за несколько часов после того, как Навальный объявил, что он полетит авиакомпанией «Победа». Ну, и понятно, что все Навального на этом рейсе знали, даже кто не знал, если вдруг он уже с Навальным познакомился. Поэтому, когда Алексей вошел, все начали его снимать, и там получилась такая импровизированная пресс-конференция, ему было очень сложно пройти. Весь полет он летел окруженный вниманием прессы. Стоит сказать, что во время полета он не давал никаких комментариев, чтобы не доставлять неудобства другим пассажирам. Мои дорогие друзья, я понимаю, что вы меня давно ждали и всякое такое, но я просто хотел бы, чтобы вы не тратили время зря. Я не буду на борту давать никаких комментариев. Просто от того, что вы все стоите, вам неудобно и жарко, и всем остальным пассажирам неудобно и жарко, поэтому присаживайтесь. И в конце полета даже бортпроводники, они сфотографировались с Алексеем Навальным, не выдержали и сделали с ним фотографию, очень милая фотография. Сначала все шло как положено, все пассажиры покинули борт и загрузились в автобусе, спокойно вышли в аэропорту. Навальный даже успел пообщаться с журналистами и устроил такую небольшую пресс-конференцию перед паспортным контролем в Шереметьево. Я знаю, что уголовные дела все против меня сфабрикованы. И все вот эти вот страшилки, то, что меня пытались испугать, да, даже неправда не только правда на моей стороне, но и суд. Меня, собственно говоря, собираются посадить по делу, по которому было вынесено решение Европейского суда в мою пользу. Поэтому я ничего не боюсь и вас призываю ничего не бояться. Спасибо большое, пошли на погранконтроль. Но вот попасть в Россию он не успел. Когда политик подошел на паспортный контроль, его встретили полицейский, а Федеральная служба исполнения наказания сообщила о задержании Навального до тех пор, пока суд не выберет ему дальнейшую меру пресечения. Сообщают, что Алексей даже печать о прибытии не успел получить в свой паспорт. Супруга политика Юлия Навальная отказалась обстоятельно говорить с прессой, поблагодарила приехавших и покинула аэропорт. Вот так вот ее встречали. Самое главное, что он сегодня сказал, что он не боится. Я тоже не боюсь. И вас всех призываю не бояться. Спасибо вам большое за поддержку. Ну, конечно, самая милая фотография, самая трогательная фотография вчерашнего дня — это как Алексей за несколько секунд до своего задержания, когда он понимает, что сейчас его задержат, как он прощается со своей женой Юлией Навальной. Вот этот кадр — это, по-моему, просто фотография в воскресенье, главная фотография вчерашнего дня. Ну и всегда хочется, друзья, каких-то человеческих историй, каких-то живых эмоций, да? Давайте посмотрим, например, как повел себя Максим Пырков. Это пилот авиакомпании Nordwind. Максим Пырков повел себя как конченая гнида и мразь. Он обвинил Навального в том, что у его самолета чуть не кончилось топливо из-за того, что Внуково закрыли. Я, кстати, не понимаю, насколько вообще можно летать авиакомпании Nordwind, если они берут умственно отсталых пилотов. Это вообще безопасно? Мне кажется, руководству этой авиакомпании стоит задуматься и, может, какие-нибудь тесты на IQ делать для людей, которых они нанимают на работу. То есть, по мнению Максима Пыркова, виноват Навальный. Навальный виноват в том, что закрыли Внуково ради одного рейса. Максим Пырков, как пилот, говорит:
что это поставило под угрозу многие жизни, потому что не у всех самолетов был достаточно запас топлива. А как сообщают, например, источники базы, и Аэрофлот, и Победа знали еще за сутки, и пилоты были проинструктированы, что, конечно, во Внуково не сядут, что их переведут в другой аэропорт. И здесь сейчас поставлю запись пилотов, как они с диспетчером общаются, и видно, что они знали это. Справа берем курс 010, сохраняю 7000 футов до команды Победа 936. Неожиданно, да, Тань? Да, Как неожиданно, да, они так друг говорят, как неожиданно, конечно. Источники журналистов, они говорят, что и Аэрофлот, и Победа, они об этом знали, и в самолет Победы было залито дополнительное топливо, которое позволило ему спокойненько еще час полетать и сесть потом в Шереметьево. Но что касается других самолетов, то, конечно, они об этом не знали, и не у всех был достаточно запас топлива, как, собственно, на борту того самого самолета, который пилотировал Максим Пырков. То есть, по мнению Максима Пыркова, в том, что закрыли Внуково, и несколько рейсов пришлось переводить в другие аэропорты, и вот была теоретическая угроза безопасности полетов. Виноват в этом, конечно, Навальный. Еще раз хочется удивиться, почему в авиакомпанию Nordwind берут людей с таким низким уровнем интеллекта. Ну, собственно, Внуково заявила, что самолет с Навальным сел в Шереметьево, потому что на пересечении двух ВПП произошла внештатная ситуация. Во время прохождения колонны снегоуборочной техники одна из щеток съехала на грунт и застряла в снегу. Вот так бывает. Сполз с рулежки на грунт. В настоящий момент проводятся работы по его вытаскиванию и освобождению на взлетно-посадочной полосы для того, чтобы имели возможность осуществить посадку. И уже последовала первая международная реакция на задержание Навального. Будущий советник по нацбезопасности при новом президенте США Джейк Салливан заявил: Навального следует немедленно освободить, а виновных в возмутительном покушении на его жизнь привлечь к ответственности. Нападки Кремля на Навального – это не просто нарушение прав человека, но и вызов российскому народу, который хочет, чтобы его голос был услышан. Глава Евросовета назвал задержание Навального, объявленного в розыск, неприемлемым и призвал власти Российской Федерации немедленно его отпустить. Что же касается российских чиновников, то это прокомментировал уже пресс-секретарь президента Дмитрий Песков. Он заявил, что не слышал о задержании Навального. Прошу прощения, его в Германии задержали? Я не в курсе. Да, заявил он, когда журналисты спросили вообще, а что, собственно, произошло. Песков сказал, что у него вообще последний день отпуска, и он не следит за происходящим. Удивительный человек у нас Дмитрий Песков. Прокомментировала ситуацию с Навальным и Светлана Тихановская. Задержание Алексея Навального в московском аэропорту – это опасный шаг к лишению россиян политической альтернативы. Беларусь видела последствия такого обращения с политическими оппонентами. Это не отвечает интересам русского народа и страны. Ну и Федеральная служба исполнения наказаний срочно выпустила пресс-релиз, где объяснила свои действия. Задержание гражданина Навального проводилось на основании вынесенного 29 декабря 2020 года постановления начальника ФСИН по Москве, в соответствии с которым осужденный был объявлен в розыск за систематические нарушения условий испытательного срока с предписанием о принятии мер к его задержанию при установлении места нахождения. На момент, когда я записываю этот ролик, вот только что дал комментарий адвокат Навального, и никто не знает, где он сейчас находится. Вначале была информация, что он находится в транзитной зоне. Непонятно, пересек ли он границу или нет, поставили ли ему штамп в паспорт или нет. ФСИН говорит, что он будет задержан до суда. Суд вроде как должен быть 29 января. В общем, пока ничего не понятно, будем дальше следить. Здесь нужно отметить, что Навальный, конечно, очень смелый человек. Можно по-разному относиться к его идеям, к его политике. Я знаю, есть люди, кто не все его идеи там разделяет. Но нужно понимать, что Навальный сегодня это, наверное, единственный оппозиционный политик такого масштаба. Невероятно усилился его политический вес после всей этой истории с его отравлением, с его спасением. После расследования, где он доказывает и показывает, кто его отравил, какие мотивы они преследовали, кто все эти люди, как все это дело происходило. У него невероятно усилился политический вес, и, конечно, он главный оппозиционный политик России. Сегодня с этим, я думаю, не имеет смысла спорить. То, что он вернулся
вернулся, я думаю, это произойдет ближе к лету, когда будет идти активная политическая кампания, когда ослабнут коронавирусные ограничения, потому что сегодня возвращаться, зная, что ты объявлен в розыск, зная, что тебя будет сложно защитить, потому что единственная защита Навального — это люди, это неравнодушные люди, которые могут выйти на митинг, которые могут там что-то требовать и так далее, но сегодня из-за коронавирусных ограничений и так далее делать это сложно, да, потому что власть сейчас не согласовывает некие массовые мероприятия, невозможно сегодня собрать там крупный митинг и так далее, то есть сегодня отбивать Навального будет очень и очень сложно. Понимая все эти риски, он все равно вернулся в Россию. Это достойно уважения. Навальный очень смелый человек, очень смелый политик, и я, конечно, желаю ему свободы. Я желаю ему, конечно, скорейшего освобождения, потому что то, что сейчас происходит, то, что мы сегодня наблюдаем, это называется беспредел. Никакого другого объяснения ситуации, в которой оказался сейчас Навальный, нету. Свободу Навальному! Спасибо, что смотрели. Подписывайтесь на канал. Ставьте лайк, пишите комментарии и не забудьте нажать на колокольчик, чтобы не пропустить новые выпуски. Всем пока!